Здравствуйте, дорогие друзья! Мы снова с вами у нашего доброго, теплого камина на телепередаче «Встречи у камина» телеканала Евразия. Вы уже посмотрели несколько таких телепередач, и я хочу сказать, что каждый из вас может стать их участником, если обратиться к нам, напишет и пожелает получить свои 3 минуты славы. Ну а те, кто стали душой этих телепередач, душой концертов «Играй гармонию уральская», душой уральской кухни, они сегодня с нами. Просто мы открываем для вас новые имена уральских самородков и самоцветов. И вот такой талантливый человек живет в нашем городе Орске и очень часто радует коллективы, компании, корпоративы, свадьбы, мероприятия своим творчеством, потому что он просто самородок. Это Сергей Игуменцев. Ну, я знаю, что вы железнодорожник. Давно работаете на железной дороге? Да, давно уже. Сколько лет? Наверное, больше 15 уже. Больше 15 лет. А что вас привело во дворец железнодорожников? Ну, это, я бы не сказал, что какой-то там алчная или какая-то цель-то. Тут вообще это цель. было, да, как-то сподвигло, конечно, колледж искусств. Я закончил колледж искусств. Закончили колледж, да. Орский колледж искусств? Да. Да. Благодаря этим педагогам, вот этому коллективу колледжа искусств, конечно, я очень благодарен всем, Попову Александру Ивановичу и Царство Небесное Яковлеву, Виктору Михайловичу. Так. Да, это мэтры нашего города. А вы согласны, да, что народное искусство – это душа России? Это однозначно, да, это очень, это даже... конечно. Это не только как душа или не только Россия, это, мне кажется, вот на советских мы вот этих вот идеологиях, вот на этих песнях мы росли и учились благодаря вот этим старым, может, не боюсь этого слова, таким опытным педагогам. Что-то как-то у нас продвигается это искусство, да. Конечно, у нас замечательные свои, вы знаете, коллективы. Я была поражена, но я узнала, что у нас есть в городе, и оказывается, музыкальный ансамбль «Акцент» преподавателей города в школе искусств, который, да, и они украсили нам рождественский концерт, и мы будем каждый год приглашать, и даже уже попросили для концертов «Играй гармонии» большой наш драматический театр. Вот. Я узнала, что у нас уникальный ансамбль виолончелистов, оказывается, есть. Ну, кто бы думал, не такой большой город. Вот. И тем не менее, виолончели вместе с руководителем Ольгой Жуковой прямо рождают такие звуки, что все из себя, все. Вот. Кроме того, у нас еще танцевальный коллектив, «Дворец пионеров». А какие танцы у Сартаковых! Когда я недавно сама их посмотрела, я решила, что они должны украшать каждый концерт. И барыня, и гусачок, и гопак, и казачий кадриль. Вы представляете, вот если все это собрать и сделать такие уральские посиделки, да добавить вашу балалаечку, то будут настоящие уральские посиделки. А это тема нового проекта. Ну-ка, давайте для этих посиделок, что мы там на них споем? Ну, на знаете, первой встрече? Ну, балалайка, конечно, это народный такой более толчевой инструмент. Так. Но она звучит, конечно, в коллективе гораздо лучше. Вот, допустим, у нас группа «Привокзал» называется. Да, знаю. Очень большой коллектив, конечно. Большой коллектив, да, группа «Привокзал». Да, там и все там, и Трефилев Иван Иванович, и братья Смоленские, Мишка да Женька, и Сергей Кутвицкий, Александр Медянцев, они вдохновляли на творчество и на это. И у нас это был большой спектр звука и очень большой позитив. Да, все, кто побывал на ваших концертах, все кричали потом опять «Группу Привокзал», «Группу Привокзал». Вот вы так объединились. Да, вот, ну, так что, если говорить вот так о одной балалайчике, конечно, много тут не наиграешь. Ничего, мы для души, мы у камина, мы просто отдыхаем с вами. Давайте что-нибудь. Да что-нибудь, вы знаете, есть песня такая, Трефилев Иван Иванович написал Иван Иванович, да? Да, Трефилев Иван Иванович, это также участник, он самый пожилой у нас участник нашей группы, но задором и талантом он
Не уступает, да. Никому не уступает, даже дает фору нашему. Так вот, его песня про БАМ. Про БАМ? Да. Он написал, а музыку Да. кто? Там Морозов, аранжировка нашей группы «Привокзал». Да и музыка это тоже вообще-то также Ивана Ивановича. И музыка, и стихи. Да, и стихи, да, наша только аранжировка нашего была. орского гармониста Ивана Ивановича Трефилева. Вот, и... Ну, мы ее сыграем сейчас в балалайчику просто. Давайте. Прошло 40 лет, как открылась дорога с названием БАМ. Какое понятие вошло в эти буквы, сейчас мы поведаем вам. Великая стройка 20 века, масштабы ее нечем сравнить. Оценят ее в полной мере потомки, кто в этих краях будет жить. Горной, живая с собой 7 хребтов. 11 рек перешла полноводных, 2200 мостов. Разъезды станции больше полсотни, поселков жилых 60. И это в местах, где звериные тропы на скальных карнизах висят. Ох, красота-то какая, а! Связано БАМ. Я верю в него, как и первостроитель. Он долго служить будет нам. Большая страна наша просто огромна, но БАМ нам приблизил края. Эх, проехать хоть раз по нему убедиться. Великая Россия моя. Ох, велика-то матушка. А как ее берегать-то надо? А, любви-то. Прямо слушая эту песню, вспомнила свои стихи про нашу речку, про нашу. Думаю, вдруг вы тоже на нее песню напишите. Они такие, детские, для детей. Речка Орь бежит к Уралу. Ага. Вдоль по речке мы бежим. Здесь наш хутор, наша дача. Мы по-орски говорим. За рекой уже пустыня. Зреют здесь арбузы, дыни. Солнце светит каждый год, удивляется народ. Ну а летом помидоры с голову самой Авроры. Абрикосы, виноград. Приезжайте, кто нам рад. И мы рады. Юг Урала – это яркий, светлый край. Горы, степи и озера, лес и реки. Русский рай. Можно написать музыку к этим? А я ее, так сказать, увеличу, эту песню про наш город. Мне еще нравятся слова Тихомирова. Да, если зацепит, конечно, аранжируем. Да. У Тихомирова есть хорошие строчки, они большие, тоже можно сделать песню. Наверное, есть и лучшие края, но мне дороже красотой неброской Уральский город, родина моя, который назван был однажды Орском. Правда? Замечательные тоже такие строки. И поэты у нас, и художники тоже замечательные. Но ведь, Сергей, вы же не только с балалаечкой подружились. Вон, я смотрю, у вас в сапожке еще что-то там. Да, это... Это что это такое? Ложечки, конечно. Это ложечки как, по голове? Или да, как? можно пообедать, тоже неплохо. И пообедать. И это самое, они какие-то именные ложечки? Нет, это обыкновенные деревянные. Угу. Да, это... А вы знаете, что в Орске есть ансамбль лошкарей? Да. Я не знала. И вы знаете, их очень много, почти 20 человек. Татьяна Абрамова руководит во Дворце пионеров лошкарями. Так как хорошо, что передается этот пласт культуры следующим поколениям, правда? Поэтому мы делаем «Играй, гармонь, дети». А вот помимо балалайчики, вы что освоили? Я знаю, что вы еще играете на гармошечке и на большой балалайчике, да? Ну да, у нас как бы меняется инструмент, мы немножко универсальный. Гармошку тоже недавно мы изучили, она как бы
Раньше вы лично увлекался, играете? да, в молодости все была музыка ближе к року, ближе к какой-то альтернативе. Но со временем, конечно, начинаешь прозревать, понимаешь, в какой ты в стране живешь и какую мы страну потеряли. И, да, вот это все, что близкое. Вот эта балалаечка, допустим, она старше меня. И эта балалаечка, да, она, понимаете, от нее идет вот этот заряд энергии. Она в советские времена была сделана, и она до сих пор жива-здорова. И хорошее качество. То же самое та и гармошечка. Дорогие телезрители, я хочу вам сказать, мы же выпускаем сборники «Уральское застолье», «Уральская песня», «Уральская кухня». И вот одну из таких книжечек у нас украшает портрет Сергея Игуменцева, да, где он с гармонью развернул тальяночку и исполняет свои песни. Поэтому правильно я говорю, служу Уралу и талантам. Любовь людей дороже грантов. У нас свои самородки, свой прекрасный край, своя жизнь, свой солнечный город. И должны мы, конечно, радоваться и восхищаться этой жизнью, которая дана на нашей этой земле, правильно? Ну, так-то да. На своей казачьей, у вас был ансамбль прекрасный казачий. Есть, да. Он есть. «Золотой рассвет». «Золотой рассвет», замечательный. Да, замечательный рассвет. Я хочу тебе подарить «Уральское застолье», сборник анекдотов, приколов, шуток, которые мы сделали вот уже первый и второй номер. Возьми от нас, пожалуйста, в подарок, Сергей. Спасибо. И хочу сказать, что бы ты пожелал телезрителям телеканала Евразия, конкретно наших встреч у камина. Что пожелал бы нашим людям? Ну, в общем, одним словом так не скажешь. Ну, конечно, вот зрителям, вот, допустим, нашим, всем вот жителям города Орска хотелось бы какой-то вот, чтобы была какая-то гражданская ответственность и какой-то вот не пассивность. Молодцы, что вот ходите на передачи такие, на концерты, вернее. Это вас объединяет, это сплачивает, это мы, получается, как народ. А то, как называют, то населением, то... То еще так. Да, то россияне. А хотелось быть народом, тем народом, которые друг за друга, которые поддерживают друг за друга. И понимали, что пока мы едины, мы не победимы. Все правильно сказать? Да, пока мы едины, мы непобедимы. А мы умеем быть едиными. Только жалко, жизнь как-то разобщает. И когда люди собираются на такие массовые мероприятия, конечно, все становятся родными, да? Родными и близкими. Конечно, потому что товарищество это немаловажно. Один на один это мы не сможем, конечно, пройти такой сложный путь там какой вот. А все вместе, как товарищи, плечо друг к другу. Кто сможет? Спасибо. Кто Сергей, замечательное пожелание. Спасибо за участие в нашей встрече у камина. Ждем вас на наших концертах, на наших девичниках, посиделках, на фестивалях. Вы в прошлом году на Аркаиме у нас были победителями, в позапрошлом году победителями фестиваля, потому что ваша группа «Привокзал», по-моему, да. Поэтому думаем, что вы нас еще будете долго радовать и радовать. Спасибо. И души наши тоже. Всего доброго. До свидания. Спасибо. До новых встреч.